И все мои ребятушечки. И сегодня я буду озвучивать, как школьница замутила с учителем. Переписка Сони учителя. Часть первая. Привет, Сонечка. Привет. А кто это? Это очень часто о тебе думает. Понятно. Как твои дела? Чем занимаешься на каникулах? Я ничего не скажу, пока не узнаю, ты кто ты. Такая упрямая. Я не упрямая, просто не хочу тратить время на чью-то шутку. Это не шутка? Тогда признавайся, кто ты? Нет. Пока. Давай так. Если смогу тебя удивить, то ты пообщаешься со мной. У тебя одна попытка. Если не сможешь удивить, попытка ты полетишь в ЧС. Хорошо. Зачем поцелуй отправлять? Сама догадайся. Взрослая уже. Не такая уж и взрослая. Мне всего лишь 16. Эй, я запрещаю. Почему? Потому. Ну, солнышко, не молчи. Солнышко, я тебе не солнышко и не солнышко. И хватит отправлять поцелуи и сердечки. Все, я тебе больше не отвечу. Не пиши мне. Через 20 минут. Ну что, удивил? Никогда не дарили такие прекрасные цветы. Я хочу каждый день тебя радовать, исполнять твои мечты. Спасибо большое. Может, теперь скажешь, кто ты? Не скажу, сама догадайся. Дай подсказку. Мы часто видимся в школе. Вот так сразу и подумала. Я догадываюсь, кто ты. Так почему скрыл номер? Я стесняюсь. Чего? Написал, чтобы скрывать, что ты мне нравишься. Ого, ты хочешь, чтобы ты стала моей девушкой? Нужно подумать. Хорошо. Соня решил посоветоваться с подругой. Извините, пожалуйста, что пришлось остановить видео. Просто подошел брат, и я... Поэтому, извините, продолжаем. Лен, прикинь, мне Саша написал. И встречаться предлагает. Нифига себе. Ага, написал мне со скрытного номера. И признался в чувствах. Как ты поняла, что это он? Так, а кто еще? Он сказал, что мы часто видимся в школе. Хочу тебя расстраивать, но сама уже месяцев встречается с Лизой из 9А. Я тебе не сказала раньше, что не расстраиваться. Может, уже с ней расстался, не думаю. Они пару дней назад вместе поехали на море. Кто же тогда мне пишет? Не знаю. Это может быть кто угодно. Но это точно не Сашка. Он тебе уже 100 раз говорил, что ты не в его вкусе. Сегодня была в растерянности. Я подумала, и я не знаю, кто ты. Поэтому я не буду твоей. Не пиши мне больше. Пару минут спустя. Это снова от тебя? Да, от меня. Ты не сможешь купить или чувства таким образом все равно будешь моей. Пришли мне свое фото. Или ты страшный?
Дмитрий. Ты сфотал меня в школе, в библиотеке? Я, кажется, вернусь на твой блог. Зачем? Догадайся. Не знаю. Подожди, ты это блочный урод. Фоткаешь без разрешения. Как крыса. Я смотрю на фото, потому что мне нравится пакет. Ты о чем подумала? Неважно. Я погуляю. Когда? Сегодня. И вечером в 20:00 буду ждать около твоего дома. Ты знаешь, где я живу? Конечно, еще много чего знаю. Я выйду только, если буду знать, кто ты. Есть еще одна подсказка. Смотри. А это у тебя откуда? Это же моя тетрадь. По алгебре. Ты сфоткал, когда я давала тебе списывать? Нет. Когда проверял твою контрольную работу, сумочка. Что? Но ведь этого не может быть. Теперь ты знаешь, кто Андрей Викторович. Да, это я. Вам же 26. Все возрасты прикольные. Я даже не знаю, что сказать. Вы живой учитель по алгебре. Если будешь моей девушкой, я буду потягиваться, я буду приметить. Но тебе тяжело. Да, знаю, но я не верю, что это вы. Это чей-то дурацкий прикол. Сейчас селфи. Это правда вы? А вдруг кто-то узнает? Ученица не может встречаться с учителем. Если будешь моей девушкой, ты не пожалеешь. Буду дарить тебе подарки. Отлично, решится все проблемы. Так что, пойдешь? Да, Андрей Викторович. Все стало не по себе из-за того, что так невежливо. Андрей Викторович. Что, солнышко? Извините за то, что назвала вас крысой. Я ведь не знала, что это вы. Ничего, я не обижаюсь. Видите, пожалуйста, прийти со мной на свидание. Это будет свидание? Да. Удачи, самая красивая девушка в школе. Я думала, мы сначала погуляем, как друзья. Не говорю, Диалог с подругой подтвердил выбор Сони. Она будет встречаться с учителем, чтобы доказать самой себе, что она ничем не хуже других. Ну как, успехи? Ты о чем? Ты там поклонники узнала, да? Нет. Я его заблокировала. Достала.
этом говорить. Симка, спасибо за просмотр. Шифт. Фрут. Ребята, сейчас ждите новую В офисе. Ребята, я нашла новую серию. Сейчас будем. Спасибо, не за что. Ничего. Ничего. Это из-за Саши, да? Я же говорила, он всего лишь одноклассник. Да, когда он не нравится, теперь мы просто друзья. Не больше. Я тебя люблю. Больше не сиди с ним за одну парту. Хорошо, как скажешь. Буду с Левой сидеть. Нет, лучше сама сиди. Но почему? Не скучно было. Может, будешь лучше осваивать этот предмет? Ты уйдешь себе как старый дед. Нужно быть осторожнее. Никто не должен хотя бы начать учить. Тебя паранойя, Соня. И Алина очень сразу не смотрит. Ясно? Я думаю, что просто как Эдуард, ты ей нравишься. Если не делаешь до школы, то я буду думать. А можно, мальчики, тоже смешно. А мне смешно. Я работаю, что ты узнала? Задач. Показалось, познакомились, держишь свой брат. Мало общаешься, ты не хочешь меняться и с Сашей. Вообще пересела меня, что происходит? Чего? Просто просим поцеловать учебу. В следующем году выпускной. Поступление. Нужно думать о будущем. Это не значит, что нужно вечерами сидеть дома. Сегодня я, Саша и Оля гулять, ты тоже идешь. Возражения не принимаются. Тем более, сегодня пятница, учебу подождем. Хорошо. Я сегодня свободна. Сейчас уже 2 часа, хорошо. 4 часа. Соня,
следующий день. Это уже не успею прочитать, поэтому... Я сегодня встретила твою маму в магазине. Она не была ни в какой больнице. Зачем ты нам соврала? Почему сбежала? Ты можешь сказать правду? Я думала, что мы подруги, но, видимо, ошибалась. Ой, извините. Прости. Что случилось? Сонечка, я вчера собрала ребята. У нее проблемы с ногой. Запишите. Теперь узнала, что это неправда. Теперь не все выяснилось. Скажи мне, девочка, можно ли что-то попроще? Это первое, что пришло в голову. Вы себе спокойно погулялась. Но этого бы не случилось. Если ты как-то работала все наши дни, то поговорила бы с тобой, что ты еще не будешь так с тобой поступать. Конечно, не так душа. Я ведь так сильно тебя люблю. Я делала все, как ты просил. Сначала заблокировал тебе так неспокойно. Пойдем, напиши заявление, переводим его в нет, что? Я не хочу переводиться. Я люблю свой класс. Я одноклассников. Мы учимся вместе уже 10 лет. Они мне дороги. Если ты хочешь, чтобы наши отношения продолжались, ты сделаешь это. Нет, не как сегодня. Ты вместе с нами вся школа, что ты влюбилась в учителя, и сказала ему оставить его. Скажи переписки. Один из Спасибо за понимание. Мы сегодня встретимся. Конечно, потому что после всего совершенно просто. Это подруга. Если бы у меня была причина. Почему? Чего я очень люблю, так хочет. Поэтому я согласилась. Я самый лучший человек на свете. Он любит меня. И я сейчас вас люблю. Ты моя лучшая подруга. Я
Подожди, сейчас за третьей серией вы это увидите, как я сейчас буду искать. Да не похоже, нету, ребята. Я в шоке. Хотя не уступаю. Да? Подожди, это... Вот. Как твоя самая красивая девушка на свете? Нормально. Почему не отлично? Да что настроения нет. Греть его как-то хотеть? Думаю, да. Приехать. Прости, не совсем настроение плохое. Не хочу и тебя, и тебе испортить. Хорошо, солнышко. Кушать. Немножко болит. 20 минут спустя. Уже заказал. Ты скоро? Через 10 минут буду. Поторопись, иначе начну вести я. Фильм уже выбрала. Какой? Пила. Будем выбирать способ вместе для Андрюши. Андрей, привет. Привет, дорогая. Можно зачем? Тебе есть как-то или нет? Хочу купить себе красивый платье. Ты сам знаешь. Раньше говорил, что будешь сделать все мои желания. Да, говорил. Хорошо, сынок, ну через 10 минут. Мы сейчас надо. Я буду 11. У меня урок. Мы были в школе. Проспала вчера поздно. Легла. Андрюша, я уже на кассе. Зачем же мне улетели? С кем телефон? Кстати, сейчас стою без кроссовок. Спасибо вам большое, Андрей Витальевич. Вот видео ваши спаски. Это будет бесплатно. Благодарю. Идешь на урок? Не сегодня. Ты избегаешь меня. С чего бы? У тебя урок. Потом спишешь. Мне это не нравится. Все, всем классе 50 служил учителем. Лена, ну как успехи? Стала номер телефона его жены. Также и ее Facebook. Отлично, передай спасибо брату. У меня любая игра со Стимом. Кстати, смотри, что прикупила. Любимый спонсировал? Ой, не говори так. О, как ты с ума собралась за него замуж. Ты его правда любишь? Любила. Хотя сначала я решила быть с ним из-за подблажек по алгебре. Ты знаешь, я думаю с матери. Потом все закрутилось. Меня придется чудесного и работать руками. Теперь же я знаю, что он брал много всего. И как он мог поступить так с своей женой? Ребенком. Такие милые.
есть еще одно. Он как-то угрожал мне тем, что выставит в соцсетях, будто я там помогаю, из него выкидывают симфота. Какая-то сволочь. Ну, Сон, он не сделает это. Это решил тебя запугать. Как он чувствует, смотрит такие фото? Он представит сам себя. И подумал об этом. Я тупая. Одна очень красивая место. Скажи, куда мы едем, чтоб я знала, как одеваться. Удивайся, твои новые кроссовки как раз будут план подруг лунограмме. Черт, он не говорит, куда мы поедем. Делать еще 1000 месяцев отношений. Тогда напишешь, куда будете вместе, и я прилечу. Если получится. Я не могу достать под него телефон, но все равно посмотрим, с кем я переписываюсь. Он сын встречи абьюзер. Что значит, что ты не отправилась на встречу? Соль, ну как там? Ты знаешь, Белый, что даже мы красная сначала поехали на Нижний город. Смотрели Нижний город. А сейчас сидим в ресторане. Ходим на меня. Какой ресторан? Сейчас же приеду. Не знаю, то, что планирую. Живете чешется счет. Именно мужа и отца. Вот сделать не получилось. Ты с ума сошла? Его не себя. Может, нет. Если бы у него была жена, то он бы не смог бы жениться на мне. В нашей стране нельзя иметь 2 жен. Он тебя обманывает. Сейчас мы поедем в отель. Зачем? Он же не думает, он использует тебя. Обманывает в первого дня Соню. Не позавидуешь. Из-за тебя я с ним чуть не поссорилась. И рассталась. Соня была зрада подруга. И через неделю... Может даже не Извините, ребята. Я очень сильно каши. А я тебя предупреждала, что мне делать. И боюсь, что если скажу о расставании, то он опозорит меня. Выставит в дурном свете. Сделаем то, что понимаем. И покончим с этим раз и навсегда. Только теперь без глупости. Ясно? Сегодня 20:00. Мы едем в отель. Грин Холл. Ты думаешь, что больше вот такой негатива ты уже достал? Нужно поработать над своим поведением. Я не так не будет. Конечно, ты решила вести себя как дура. Сам ты дурак. Я все о тебе знаю. Ты семья. Сын и жена. Так что ты козел и предатель.
просто хранишь мою крайнюю выпуск. Твоя репутация тоже пострадает. Ага, ты совсем глупая. Я поклал их, но вам с этим справилась. Ты еще лучше будем сама рассказывать, что и кому это нет. Вот вы, не слышишься, вот ты, твои разы. Что не погоди, что ты сюда все сделал, Сонечка? Хорошо, я отстану от тебя. Что я делаю? Если завтра нас наведут 10 тысяч долларов, то это фото покроем. Ну вот и снялся с путешествие, оно прикончит меня. Где выпить деньги? Это твои проблемы. Ну, зачем это кончать? Это воспит. Знаешь, что ты переезжаешь из этого города. Тебе все понятно. Ну как же не чувствую тебе прощать, Андрей? Подруга, поздравляю. Мы едем в двухнедельный тур по Европе. Ура! Спасибо лучшему Андрею Викторовичу. Ага. Спасибо ему за то, что я его больше никогда не увижу. Он исчез из моей жизни навсегда. Спасибо за просмотр. Последняя серия. Это первая серия. Решила поделиться с вами по списку выводов. Хочешь шугануть? Давай. Какой-то молокосос решил подшутить надо мной. Скинул фото моей квартиры. Когда я полиция, это удирали. Только стол потерял на ступеньках. Шутку от смеха. Ага, все отомстит мне. Стой. Все, перезвонок 40 плюс. Лапище. Нет, бабки стеру. Модных мелких. А где ты видишь? Ты его видела? Нет, не видела. Это какой-то трусишка. Глаза посылают сигналы СОС о том, что они сухие и раздраженные. Им может помочь Аптинол, мягкое восстановление. Все ок. Вызвать полицию? Что тебе от меня нужно? Деньги? Нет денег. Я обычная школьница. Заканчивай с этим, это же смешно. И прийти его законно. Я отомщу тебе. Я вас не
Что? Ой, Андрей. Слушай, разберись есть, отдай. Сколько была, что быстрее удается сказать, короче, отъеду с ним, давали деньги. Все 10 тысяч долларов делали себе. Андрей тысячи. Давай потратить на копию. Это все наши деньги, не твои. Реальная компенсация. Ты тоже так думал, будем брать сын. Слышишь, Соло? Сейчас сама позвоню. Все в порядке? Час сама в шоке. До сих пор не могу прийти в себя. Она хотела просто из балкона. Но это просто получилось. А потом появился Богдан. Мне тоже холодильник. Но ничего не сказано. Заказал ладно. Не ошибся. Спас меня. Сболтала быстрее. Пыталась. Но хотела кукольную. И тяжело говорить, когда у тебя
У меня коробка под дверью. Кто-то прислал мне посылку. Привет. Капец.